Друзья, всем привет! Мы на шестом километре. Сегодня вы увидите горячие заезды автомобиля Infiniti Q50. К нам приехала Audi r 3 Ох, он даже Что, финик, очко. Кодок, коробка автомат привод задний доработки уровня stage 1 Камаро SS 6.2 объем под 500 лошадиных сил <связывается> ну что друзья сейчас будем ехать на Infinity как у вот тебя оно называется то правильно Q50 S, правильно я говорю? Какой S, блядь. А что это? Q50 бомж, короче Q50 Infinity Stage 2 400 какой Stage 2 400 сил меня это, какой Stage 2 у меня у меня стоковая машина просто дую чуть больше, не то что Stage 1 блин, реально, короче вот так... говоря, одесский сток против комару SR 500 сил вот такая тачка ребят но он едет сам, мы едем вдвоем. Тачка у нас слабее. Там 6,2? Да, 6,2. Атмосфера 5, 500 сил. В нашем же случае у нас 3 литра турбо. 400 есть. 100%. 400 сил есть. Но не больше. Слушай, но потом... Какая разница? За она, она, гре, она греется просто пипец. Тут же это не Red Sport, У тебя нету. стоковый этот вот? Э, все, все, стоковый. все воздушное стоковое, да? Вообще, тут не воздушное. Фуд, короче, тут не И... воздушное. Тут водяное, у меня все стоковое. О, у тебя водяное охлаждение. И оно такое тупое, оно так греется быстро, что просто пизда. Ну это ты передай... Вот сейчас, честно, вот я сейчас 15 минут постоял мы его взъебем. Но... Давай это... сейчас, смотри. Во-первых, нечестно. У него никого в салоне не было. Я вешу сп... там... легендарные 97-100. Поэтому, Я ну, поправился к лету, блин, тоже, блин. Ну блин. ты, что, мы, мы набирали массу к лету, так должно. Быть. На старте Tesla 90D вам не показалось задний привод под 400 коняк, а, машинка электро. очень плавный старт. Была бы это Tesla P90D или хотя бы P85D, было бы другое пальто. Да надо остывать, потому что опять мы поехали 6,5 секунд. Слушай, сколько реально проезжает такая Tesla? Ну, у меня рекорд был 430 километров, тоже я проезжал от А до Я. Говоришь, что максимальный экономный режим? Да, ну это 90-130 потратил. Средняя mm -hmm. скорость, ну как по Киевской едешь, где ворка, там там у тебя уже не первая Тесла. Скажи, я так понимаю, что э, есть хорошие плюсы такого таком автомобиле? Ну, тот -то человек, который поездит на Тесле, больше на бензин не посмотрит. Что, банда, ходарем? Финик против Теслы модуль S. Сорок Раз, два, три! Без заезд. Одно все понравилось. Все, Сейчас подула килограмм. Тогда ехали пула 06. Батенька, ну разметать тестла это уровень. Что, попробуем еще разочек Давай с места, пока. Нет, она... места я не хочу. А, или давай с места. Ну, добро. я же тебе ходом вообще. А, ну давай, да. Я просто, если сейчас она не нагреется, она из с места. Ага, под... да. Я тогда мы ехали, я 7 секунд ехал. Это где-то пиздец. Mm -hmm. А ну, ты ну, должен в да. финик ехать 10, что ли? Ну, 5 должен ехать. Для нее, что сейчас тогда здесь 380-390 сил. Ехать с 400 силами бензиновыми, это... Так ты учти, у тебя сколько тут тонны 2, наверное? Ну, у меня 2600 ровно. 2590 здесь вес. Mm -hmm. Но 690. это не самая слабая, правильно, 90? Ну, okay, nice. есть 60. 60 ка самая слабая. А сколько в ней сил? 300 на 320. Так, и не рухнул. Да, довольно-таки неплохо, я не ожидал. Появилась мне заруба Сергей Миленева в его Камри. Когда я появился на его канале самый первый раз, я купил Honda Civic Type R. <свят> Ни разу этого не гонял. Приехал, уговорил меня серый на заезд. Я стрельнул, и серый меня только -то обогнал, как мы на тесте только что финик. И потом я начал вот догребать. И серый тоже не верил, что я его догоню. Так же самое, как я сейчас не верил, что финик нас догонит. Но реально финик, сами видите, что взял, догнал и объехал. В принципе, валит он неплохо. Как тебе вообще финики? Взял бы себе? У меня был уже, Q60. И как он вообще? Нагреется. Да греется, да? Падла, блин, греется. Да? Еще и расход большой. Понятно. И я не за масло. я понял. То финик такие ждет немало, все это прекрасно понимают. Когда вы продаете Infinity или там Camry Accord, значит, я много даже таких машин привозил для наших клиентов из Америки. Значит, вы продаете японскую машину. Значит, звонит неизвестный номер. Вы примерно себе понимаете, да, что человек хочет купить у вас эту машину. Вы, алло, первый вопрос от покупателя. Можно поставить газ? ты такой, газ, я не знаю. А какой расход бензина? И вы что-то такое, типа, не в понятке, газ, расход бензина. Короче, для японоводов очень важно это экономия. Ребята, я не понимаю, как японоводы покупают финик. он же живет там пятнашку, там в навале 20. Это как-то несовместимые вещи. Японская машина и большой расход бензина. А когда у японской машины полный привод, так японоводы такие машины просто не покупают, потому что полный привод ждет же на целых полтора литра больше. Короче, вот такая история. Не знаю, для кого сделали эти финики но как-то народ их все-таки полюбил. К нам приехала Audi S3. Пару слов про S3. Ну, S3 типа АПР 2+, 460-470 сил примерно, при 100 едет. На родной турбине? Да, на родной турбин. Ага, слушай, ну это очень крепко. Очень крепко, да. Но сейчас буду делать гибрид. Типа хочу выжать 550 сил и приехать к еще раз. А что у тебя по финику, братан? Это сток, сток и да, чуть небольшой. Да, да. Братко, что, То кстати. есть по, по железу сток и а, прошивка, да, да какая-то есть? Давайте посмотрим, сможет ли он одолеть инфинити на втором стейже, в котором 400 лошадиных сил. Для этого заезда мы взяли финик на полном приводе. Что-то у тебя вообще не сток. Чего, нет? Вперед просто конский. Ну так, да. Братан, Слушай, Японцы делают вещи. Думаешь? Не, на самом деле было неплохо. Финик на полном приводе. Это Q50. Да, обычно не S. Не S на полном приводе на каком-то стейже. Я так понял, первым, да? Да, это с плюдач Подожди, Подожди, акаты, шматы, все у тебя на месте. Вообще все с Все на месте? Все штат. То есть тачка на экологии полностью, как по заводу. Единственный нюанс это прошивка. Ну, прет, я вам скажу, очень бодро. Есть с чем сравнить. И если сравнивать с заднеприводным фиником, то у этого, конечно же, за счет полного привода реализации нереальная. Кто кого? Ну, я его вроде объехал его, но немножко обратно типа не работает. будет нормально. а ну, а какой чуть... У вас смелый шпиц. Привет, пёсик. Покажите, передай всем привет. Привет, какой хороший пёсик. Он тоже учится ездить. Понял, будете еще делать за Давайте еще раз заедем. Давай еще раз. Вот сейчас он пришел. Что происходит, бля? Хорошо, сейчас он, сейчас он привез он нам честно. Да, мы поднагрелись. Мы, мы поднагрелись, но честных полтора кузова он нам привез. У меня просто не работал лаунж вообще. Я тупо со всеми, кто заезжал, у меня просто лаунж не сработал. Сейчас он сработал. Да, положил... Очень часто люди пишут о том, чтобы мы пригласили Мерседес. Встречайте, это Мерседес CLS63 AMG. Лет 63 готовим на старт Infinity Q50 на 400 лошадиных сил мэр реакция очень хуевая. Ох, он догоняет бля Ох, он догоняет Я даже не с ноча стартовал. Так, друзья, но ну по цифрам мы поехали вот так: 0 5.28, квотер э, 13.12. Ну, я думаю, что можно лучше, просто очень жарко и отец и прям отдыхать не даешь вообще. Вы сами видели, как Infiniti Q50 очень жестко расправилась с Мерседесом. Что, финик очко? Что да? очко? Ты объехал или не объехал банан? Объехал. Ну все, красава что? Реабилитировался. Первые, первые два раза этот. Не, мы один раз с тобой. Два. Сейчас только что мы два раза поехали. Сейчас два. И первый раз ты дальше. Так что круче, финик или мерс, мужики? Каждому с Бека. Не, сколько у тебя сил Слушай, вот ты скажи, что круче, финик или мерс? 500, 500. Сложный вопрос. Или Беха все-таки? Смотря для чего. Ну, я не знаю. Для комфорта Мерс, если да, хулиганить. Да. Финик. Ага. На да, финике можно похулиганить. Финик а, Таня, ты когда хулиганить начнешь, блин, на финике? Ребята я говорят, что можно хулиганить на финике. Давай потрясти, блин. Ты шок. Мне, Мне кажется, что финик можно брать, там, супруги, чтобы она ездила в магазин. И все, только такая тачка.